Матроскин, я так в дверь не пройду. Да, можешь не пройти. Ну-ка, присядь. А вот так пройдешь, даже еще одна баночка влезет. Мне срочно нужна бас-гитара. Читай. Бродячие термиты превратили в опилки африканскую деревню. Как деревню? А коровы не пострадали? Да термиты древесиной питаются. Выше читай. В школе номер 9 пройдет музыкальный конкурс. И что? А то, что там девочка Оля будет. Матроскин, ты за сколько меня научишь играть на гитаре? Ну, рублей за... Ай! Через месяц сыграешь пару песен, дядя Федор. Месяц? Мне через неделю надо. Тем девочкам нравятся барабанщики. Ой, какое-то у меня нехорошее предчувствие образовалось. Итак, на повестке дня один вопрос. Как прекратить эту какофонию? Мы все любим дядю Федора, но пора решить, либо мы, либо девочка Оля. Меня впервые на собрание позвали. Надо подумать. Я за нас голосую. Правильное решение, товарищ Шарик. Ну и как мы прекратим эту какофонию? Есть у меня одна идея. Дядя Федор, помоги фото повесить. Да не убегут твои барабаны. Левый угол повыше. Так, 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 так. Теперь правый. А где мои палочки? Это бродячие термиты. Они и сюда добрались. Да, один такой в кепке, а другой такой толстый. Так, что происходит? Дядя Федор, мы просто немного устали от твоих барабанов. Ты уж 3 дня без остановки барабанишь. Надеюсь, в лесу я вам мешать не буду. Ты что, Шарик, не знаешь, как термиты выглядят? Запаниковал я. Врать не умею. Зря мы тебя послушали. Теперь вот дядя Федор в лесу пропал. Ох, а в лесу мою музыку оценили. Во, видите, сколько всего надарили? Сейчас отдохну немного и опять играть пойду. Здорово, бобер! Ты куда это собрался? В Бобруйск к родственникам еду. Дядя Федор ваш в лесу такой тарарам устроил, что звери едой вон скидываются, чтобы он хоть ненадолго замолчал. Ну, это... Я пойду. Электричка у меня. Да. Да. Дядя Федор, ну сыграй что-нибудь, а? Не буду. Не вышло из меня музыканта. А мы так не считаем? Ну, пожалуйста, а? Thank you.
друг это тот, кто отдает жизни косточку дорогу. Друг это кот, друг это кот. С другом спорить не буду. Друг это ты, друг это я. Я, еще я и корова моя. Не забывай, у тебя есть друзья. Никогда не забуду. Друг вас всегда будет любить, несмотря на фигвамы. Ближе друзей кто может быть? Только папы и мамы. Там, где друзья, будет успех. И молоко, и сметана для всех. Там, где друзья, будут песни и смех. Где друзья,